знаешь, Руслан, глядя на пробки в Уфе, у меня нет ощущения, что у нас вообще кто-то на самоизоляции. Производству-то дали же возможность работать, а предприниматели все в один голос воют, что бизнес загибается из-за коронавируса. Слушай, ну бизнес на самом деле до пандемии испытывал серьезные проблемы, и они постоянно жаловались, а знаешь, как в старом анекдоте, да, оказывается, это была белая полоса. Ну, деловая активность на самом деле сильно упала, и сможет ли она подняться, и когда, это большой вопрос. Я ничего не смыслю в бизнесе, не лезу туда, но у меня один вопрос. Кто, в конце концов, должен платить тем бедолагам, у которых предприятие стоит и не работает? Государство или их Слушай, а вот бизнесмен? тут уже на самом деле шутки неуместны, это очень серьезный вопрос, и его сегодня все обсуждают. Допустим, я считаю, что больше всех пострадал так называемый серый сектор, это люди, которые нигде официально не оформлены, они вообще лишились источника дохода. Ну, вообще сейчас всем непросто, все это обсуждают, и нет важнее темы. Давай вот мы сегодня пригласили гостей, и мы тоже эту тему обсудим. Давай поговорим. Гости подошли? Работаем. Между плохим решением и очень плохим решением, да? Сейчас государство запретило работать. Иначе получишь еще весло. Мы остались без средств существования. А сейчас карманы пустые. Чтобы повысить эффективность, надо корову меньше кормить и больше доить. Но это долго не работает. Накопятся эти долги, а их выплачивать уже будет нечем. Что касается малого бизнеса, да, есть определенные послабления. Беспроцентный кредит, ну вы попробуйте возьмите. Естественно, государство должно помочь. Мы же душат они нас, эти налоги, понимаете? Выделить из резервов минимум 100 миллиардов долларов и срочно раздать. Я против. Но зачем деньги раздавать? Деньги всегда заканчиваются. Инструментов региональных больше намного, чем федеральных. Сегодня для всего мира, кажется, нет важнее вопроса, чем как выжить при коронавирусе, не заболеть и не обанкротиться. Вот уже больше месяца людям рекомендована самоизоляция. И хотя количество заболевших только растет, многим предприятиям в республике уже дали зеленый свет для работы. Власть Башкортостана обещала бизнес-сообществу беспрецедентную поддержку. Как работают меры господдержки экономики региона и с какими реальными проблемами столкнулись предприниматели? Давайте посмотрим сюжет. Новых клиентов у бюро путешествий Лилии Нефонтовой нет с начала марта. В пандемию коронавируса туризм в первую очередь был назван пострадавшей отраслью. Коллеги, бывшие до сих пор конкурентами, теперь собратья по несчастью. Таких больше 1000 человек в республике. Делятся друг с другом, какими возможностями господдержки они могут воспользоваться. Я когда созванивалась с банками, и когда они слышали то, что это туризм, это турагентство, мы в зоне риска, и нам никто не будет под нашу деятельность давать кредит. Сейчас все находятся в таком ужатом состоянии, все, что можно было ужать, все ужали, все какие-то расходы. Как бы у каждого агентства на предстоящий сезон там сотни туров, да. Режим самоизоляции, введенный в последние дни марта, буквально обрушил рынок пассажирских перевозок, по некоторым данным, на 80%. Частные автоперевозчики уже дают мрачные прогнозы, что в первый день выхода из карантина в Уфе будет транспортный коллапс. Водители, мол, уходят с маршрутов. В сегодняшний день мы оплатили все налоги, вне зависимости от того, что нам государство якобы предоставило отсрочку. Мы не стали пользоваться этой отсрочкой. Почему? Потому что пройдет полгода, накопятся эти долги, а их выплачивать уже будет нечем. Нам бы хотелось, чтобы все-таки наши налоги аннулировали. Карантин по коронавирусу оставил без средств к существованию и жительницу Белебея Татьяну Михайлову. Ее детский клуб по изучению английского языка для самых маленьких, хоть и считается дополнительным образованием и входит в список отраслей, пострадавших от коронавируса, но получить какую-либо финансовую поддержку ей не удается до сих пор. К тому же многие родители ее учеников предупредили, что, возможно, после карантина навряд ли вернутся, с финансами туго. А чтобы получить выплаты 3000 рублей, я должна закрыть ИП на своих детей. Но это для меня невыгодно. Я сомневаюсь, конечно, что это выгодно для государства. И о других поддержках речи вообще никаких пока нет. Полностью в начале апреля прекратилась работа ресторанов, развлекательных и торговых центров, а также фитнес-клубов. Знаете, так напоминает, как вот если предприниматель, например, тонет, а к нему подплывают на катере эти товарищи и говорят: вот ты тонешь, окей,
только давай, пожалуйста, без пузырей. Да? Иначе получишь еще весло. Вот. То есть вот и уплывают. Ресторация сейчас, конечно, переживает серьезные, очень тяжелые времена. Вот. Но мы не стоим на месте, мы открыли пиццу, доставку пиццы. Людей пугает неопределенность. Вот. И люди, конечно же, сейчас все свои сбережения или кредитные карточки стараются расходовать, но совсем минимально. Развлечение, мне кажется, вернется в прежнее русло еще не очень скоро, потому что собрание большого количества народа в закрытых помещениях не скоро разрешат. А вот летние шатры, я думаю, уже в конце мая начнут работать летние площадки. Гостинично-ресторанный комплекс «Жемчужина», в котором я являюсь арт-директором, думаю, тоже приступит к своей работе. В течение апреля правительством России несколько раз был пересмотрен пакет мер поддержки малого и среднего бизнеса, пострадавшего в коронавирус. На данный момент таковыми официально признаны 11 отраслей. Перевозки, авиа и авто, дополнительное образование, физкультура и спорт, гостиничный бизнес, сфера досуга и развлечений, туризм, общественное питание, деятельность выставок и конференций, бытовые услуги, стоматология, продовольственная розница, торговля автомобилями, запчастями, одеждой и прочее. Предпринимателям из этих областей предлагается отсрочка на полгода по налогам и страховым взносам, а также аренды. Гранты на зарплаты по одному минимальному размеру оплаты труда на сотрудника или беспроцентный кредит на жалование работников, мораторий на взыскание долгов и банкротство, снижение требований при участии в госконтрактах, льготные кредиты на развитие бизнеса. Сейчас есть возможности быть как самозанятым, регистрация буквально там несколько, 50 минут, наверное, занимает. Как минимум возможность в правовом поле действовать и рассчитывать на дальнейшую поддержку. Более подробно по мерам поддержки для предпринимателей в Башкирии разъясняют в ситуационном центре. Он создан специально для информационной помощи еще в начале апреля, первым подобным в России. По телефону и онлайн ежедневно сюда поступает около 200 обращений. На базе этого ситуационного центра собирается антикризисный штаб. Он собирается раз в неделю, на котором Андрей Геннадьевич Назаров разбирает наши вопросы, которые мы предоставляем этому штабу, принимает решения, а также мы обсуждаем пакеты мер по поддержке экономики. Соответственно, то есть наша задача выявить эти проблемы, показать. Чтобы их выявить, мы просим и открыты для принятия этих заявок, которые поступают от наших предпринимателей. Правительством республики также был разработан региональный пакет налоговых послаблений для бизнеса. Снижение ставки по УСН и на вмененный доход, освобождение налога на землю и имущество. Но лучшей господдержкой стало разрешение некоторым отраслям экономики продолжить работу, считают предприниматели. Тот принцип, который раньше власти первоначально выбрали кому разрешить работать, кому не разрешить работать, он был совершенно несправедливый. Потом мы узнали случайно, как можно попасть, в перечень работающих предприятий. Как? Там нужно написать свое профильное министерство, заявление, приложить там обоснование, почему мы можем работать. Школа вокала Елизаветы Воротниковой хоть и считается дополнительным образованием, но по спискам АКВЭД не подпадает под перечень пострадавших от коронавируса. Там смотрится основной АКВЭД, то есть если основной твой вид деятельности подходит вот в этот небольшой список, то тебе выдадут 12 тысяч рублей. Но так как у нас разные виды деятельности, и исполнительская деятельность, да, и мы даем консультационные услуги в сфере вокала и занимаемся там звукозаписью, то, к сожалению, нет. На первом международном онлайн-форуме «Мир после коронавируса», который проходил в Уфе 28 апреля, генеральный директор Агентства стратегических инициатив Светлана Чупшева заявила, что на полное восстановление экономики после пандемии коронавируса в России может понадобиться от 3 до 5 лет. Как кризис отразится на благосостоянии обычного жителя? Какие выходы из него видят наши предприниматели? И есть ли вообще свет в конце тоннеля? Чем может помочь бизнесу и людям государство? И надо ли раздавать бюджетные деньги населению? Эти и другие насущные, как хлеб, вопросы обсуждаем сегодня с Алсу Скликаевой в студии «Честно говоря» вместе с нашими гостями. Итак, Расима Мусина, известный всем предприниматель, основатель сети кулинарий «Пышка». Айрат Фахридинов, заместитель министра экономического развития и инвестиций Республики Башкортостан. Флюра Садулин, уполномоченный по правам предпринимателя республики. И Анатолий Олешко, индивидуальный предприниматель, который лишился своего небольшого дела.
Здравствуйте, уважаемые гости. Вот прошло уже гораздо больше месяца ограничительных мер, да, и мы понимаем, что все мы в очень непростой ситуации, независимо от материального благосостояния и статуса. Флёр, вот вы посредник между бизнес-сообществом и властью. С какими наиболее типичными вопросами и проблемами сейчас приходят к вам люди? Все типичные проблемы и вопросы могу разделить на 3 раздела. Первый раздел – это неразбериха, второй – несправедливость и третий – недостаточность мер. По первому, неразбериха. Все предприниматели в основном пишут, где я могу получить эти меры, где я могу узнать, почему нет там единого сайта, не могу дозвониться по телефону. По второму разделу, несправедливость. Люди взывают, предприниматели, почему я попал, почему он попал, почему я не попал под эти меры, где мои акведы, что такое акведы и так далее. На пальцах одной руки можно посчитать, кто не пострадал, легче сделать. Не пострадали аптеки, продажа алкоголя, продажа продуктов, производство антисептиков и доставка. Наверное, могу ошибаться, но, наверное, всех перечислил. Все остальные пострадали, потому что государство... Так или иначе. Конечно, государство запретило им работать. Как они не пострадали? Нет спроса, нет оборота, нет торговли, все. А еще к тому же плати заработную плату, естественно, плати все налоги, естественно. А с каких денег он будет платить налоги-то? И третий, вот этот раздел, про который я говорил, недостаточность мер. Естественно, все предприниматели в один голос пишут, что да, там я слышал меры, пошел в налоговую, пошел туда, мой аквэд не подходит, мне помощи нет, кому вы все это придумали и так далее. Вот примерно по вот таким вопросам люди пишут, наверное, где-то около 40-50 обращений в день. У людей горит, у людей проблемы. Им не до вот мысли о том, что когда вы примете, разработать, им нужно все быстрее, срочно. Я их полностью понимаю. Айрат, скажите, пожалуйста, вот как представитель Министерства экономического развития, да, на какие реально меры господдержки можно сегодня рассчитывать предприниматель? Что касается малого бизнеса, да, о чем говорил Флёр Садуллин, о том, что есть потребность платить налоги и все остальное, которое, в принципе, в текущей ситуации становится проблематичным. Есть определенные послабления, то есть это и по спецрежимам налогообложения для предпринимателей. Также были направления, получается, по имущественной поддержке, то есть части именно то, что напрямую может республика координировать, управлять этим, это гос- и муниципальное имущество. То, что является, получается, арендной нагрузкой частного бизнеса, то здесь проблема может быть в чем? То есть, с одной стороны, мы встречаемся противоречия двух, так скажем, направлений бизнеса. Первое – это арендный бизнес, второе – это непосредственно, кто этими услугами пользуется и на основе них оказывает следующую услугу. То есть, это будет общепит, магазин и все остальное. И, так скажем, вытаскивать или помогать одному направлению бизнеса за счет другого. Но здесь надо какой-то компромисс искать, как-то навстречу друг другу идти. Вы выступаете медиаторами в таких отношениях? В рамках такого направления как раз и прорабатывается механизм, чтобы компенсировать вот те выпадающие доходы, которые будут у арендателя, потому что, да, за имущество надо тоже платить, но в том случае только если он идет на определенные уступки тем, кто у него берет, потому что, да, они платить не могут, выручка уменьшилась, все остальное. Также на федеральном уровне был определен именно порядок расчета и, так скажем, отсрочки платежей и так далее. То есть она будет считаться таким образом, что пропорционально снижению выручки должна снижаться та сумма, которая платится напрямую. Расима Асгаровна, ну у вас огромный опыт, вы и в 90-е прошли, и нулевые, что тут говорить, да? Легендарный предприниматель, так, без преувеличения. Вот как вам та ситуация, в которой сейчас оказались и вы, и остальной бизнес? Вы знаете, такая ситуация, она вообще впервые. Похож вообще кризис на какой-то другой? Ну, то есть это абсолютно не похож. Это в полной мере форс-мажор, да? Это в первую очередь враг, который не видим. Что мы сделали у себя? Мы сначала, конечно, растерялись, по-честному, потому что впервые оказались в такой ситуации. 1500 человек, у меня 72 предпринимателя в группе компаний, у которых у каждого свой бизнесок. И представьте, 1500 человек, пришлось их половина отправить по деревням. Мы очистили свои общежития, продезинфицировали там скопление людей. Этого мы испугались прежде всего. Далее, я привыкла, в общем-то, рассчитывать всю жизнь на себя. Государство, когда еще помощь придет? Когда-нибудь, конечно, наверное, придет. Мне, конечно, импонирует то, что УСНК, ЕНВД там. Но мы особо никогда не шиковали, у нас очень маленькие чеки в основном.
у наших предпринимателей. Это 137 рублей, 125 рублей, да. Есть два предприятия, у которых чек повыше. Это средний чек имеется в виду? Это средний чек, я имею в виду, покупки. Да. Поэтому особо мы никогда не шиковали и всегда пытались концы с концами связать. Но памятуя, что мы должны, вы понимаете, мы 20 лет этих людей обучали. Мы на них потратили силу и энергию. Я собрала своих предпринимателей и сказала: ребят, хотите, чтобы бизнес потом выжил после коронавируса? Давайте-ка вытаскивайте свои загашники. Ну, лично вот я, там было что продать, оборудование, обменять там. Мы потом очень четко до каждого рабочего места дошли. Ну, как-то руки не доходили. Ну, думаешь, там вот балласт есть, Иванова Мария, да? Ну, вроде она и работает, и нерадивая. Мы очень жестко подошли к этому делу. И свой балласт, да, мы заплатили за 2 месяца, это было очень тяжело. Но балласт вот этот мы уволили. Сколько человек? Где-то в компании человек 35-40 мы уволили. Но предприниматели сказали: давайте попробуем сохранить. Пошли мне навстречу. Я говорю: давайте поиски уже потуже завязывайте. Каким-то образом надо выплывать, людей надо сохранить сегодня. Это самая главная задача. Анатолий, расскажите, пожалуйста, свою историю. Вы не попали в отрасль, пострадавшую от коронавируса. Да. Чем вы занимаетесь? У меня маленький магазин цветов. 28 числа постановлением нашего главы, 28 марта. 28 марта, да. Мы вынуждены были закрыться. И у меня еще беда в том, что 26-27 у меня прошла большая партия цветов, за которые я еще не расплатился. И все, цветы у меня пропали. У меня нет ни товара, нет возможности заплатить поставщикам. У меня, к сожалению, кредиты. А беда еще в том, что бизнес был семейный, правильно? Семейный бизнес, да. Мы, собственно, с супругой работали. Вот, и у нас сын отдельно, у него тоже такая же проблема, но еще у него 3 внука. И они точно так же с цветами, правда, еще на большую сумму. Вот. А у моей супруги пенсия 9 тысяч, коммунальные платежи 7 тысяч. К сожалению, возраст и болезни свое берут. Анатолий, о какой сумме идет сейчас речь, вот лично у вас? Ну, я потерял, говорю, больше 100 тысяч по цветам. Вообще мы остались без средств существования. Я неделю еще назад начал обзванивать как можно. Я даже не просил помощи, я говорю: дайте мне возможность просто работать. Единственное, чем помогали, звоните вот еще один телефон, звоните еще. У меня таких звонков, наверное, порядка 12 штук. Ну, поставщики, единственное, так же, как идут пока навстречу, они тоже терпят убытки, ну, говорят, рассчитаются. Также спасибо то, что я говорю, я арендую помещение у частного лица, он мне в 2 раза снизил арендную ставку. Скажите, почему бизнес с цветами не попал в область пострадавших от коронавируса? Ну, здесь, скажем, небольшое заблуждение, потому что именно, скажем, было понятно, что оперативно, то есть был принят первый пакет пострадавших отраслей, которые были прежде всего связаны с туриндустрией. А второй пакет мер, получается, уже на федеральном уровне, 540-м постановлением, уже, соответственно, акведы были распространены на непродовольственную торговлю, в том числе торговлю цветов. Единственный вопрос, вот вы в банке примерно когда обращались? В банке я обращался 2 недели назад. Обратился я в банк, написал заявление, что в связи с такой-то ситуацией прошу предоставить мне кредитные каникулы. Мне, к сожалению, банк не ответил. Это банк ПТБ. Банк Альфа, они вообще никак, они не заявления не принимают. Зато ежедневно 2-3 звонка, вы заплатите, перезаймите, как угодно. Это ваша проблема, да? Мы правильно понимаем, что вот это, чтобы все жители это понимали, что все-таки у региональной власти не такие большие возможности, рычаги и полномочия для того, чтобы облегчить жизнь граждан? Да, если смотреть по тем вопросам, которые были обозначены только что, то есть, допустим, банковская сфера, то здесь, условно, регулятором это Центробанк, который, в принципе, федеральные полномочия, даже регулятор, и, соответственно, правительство Российской Федерации. То есть региональные власти в большей степени здесь выступают именно как вы сказали, медиатором и определение каких-то модератором, медиатором, как так, да? Джентльменские соглашения, допустим, как финансовыми структурами, чтобы они в нужный момент поддержали местный бизнес.
Вот, Флюр, как часто бывает, допустим, да, вот было широко объявлено еще в первом пакете мер о возможности получить так называемого зарплатного кредита, да, беспроцентного на выплату зарплаты работникам. Человек приходит в банк, даже если он приходит, да, то банк под разными предлогами, какими угодно предлогами, избегает того, чтобы оформить этот кредит. Приходит с такими проблемами? Конечно, приходит с такими проблемами очень много, и мы даже обратились в Центробанк, они нам ответ дали, но там есть цифры. На скидку могу сказать, что из тех, кто обратился, наверное, 60% завернули обратно. Но нам не надо забывать, что банки – это коммерческие структуры, они еще в мирные времена, там получить кредит не так-то просто. С какой радости банк будет выдавать деньги предпринимателю, который находится в плохой ситуации, в длинную. Поэтому банк исходит из своих интересов. Он, естественно, под разными предлогами не выдает кредит в такой ситуации. Он выдаст какого-нибудь там предпринимателя, который очень много зарабатывает в этой ситуации, конечно. Это проблема большая. Если возвращаться к вашему вопросу федерала и регионала, я могу сказать, я как-то общаюсь с предпринимателями и так далее, могу точно сказать, что инструментов региональных больше намного, чем федеральных. Почему? Потому что реально для малого, среднего предпринимательства федералы касаются только банков. Банки работают по федеральному законодательству, а все остальное – это региональный уровень все-таки. Все-таки есть возможности. ОСН, налог, да, имущество, муниципальное, государственное. Все равно это больше наш региональный бюджет. И, к сожалению, он, конечно, понесет большую нагрузку. Несомненно, у каждого участника экономической жизни есть свое мнение. Давайте послушаем одно из них. Мы записали известного корпоративного юриста Айдара Муланурова. Реально у республики нет достаточных ни законодательных возможностей, ни финансовых возможностей компенсировать все выпадающие доходы и населения, и бизнеса. Вот республика на своем уровне, достаточно активно пытается какие-то меры предпринимать. Все, что сейчас нужно, это все-таки федеральная поддержка. Это широкий блок вопросов по послаблений по налогам, по выплатам заработной платы, по компенсации, по льготным получениям кредитов. И вот в этой части на федеральном уровне, мне кажется, действия очень сильно запаздывают. Даже то немного, что делается, я достаточно скептически отношусь, пока вот то, что сделано, мне кажется, это некая, если мы говорим про бизнес, то это некая такая паллиативная поддержка. Бизнесу помогают не выжить, а помогают и не восстановиться, а помогают умирать не так быстро, как это могло бы произойти. Мнение Айдара, по-моему, разнится с вашим, потому что до этого вы сказали, что все-таки у региона есть больше инструментов, чем у федерального центра. Принципиально не соглашусь. Если опуститься на землю и смотреть с точки зрения малого предпринимательства, который больше всего пострадал, у нас их в республике 128 тысяч примерно. Из них 70 тысяч находятся на спецрежиме УСН. На спецрежиме УСН ни одного федерального налога нет вообще. Есть только местный региональный налог 6 или 15%, который мы можем регулировать от 1 до 15. Мы его отрегулировали, снизили для части предпринимателей. Еще у нас примерно около 7 тысяч предпринимателей на ЕНВД патентная система. Это тоже местные налоги, муниципалитеты. Мы их тоже снизили, практически снизили, наверное, раз в 10, мне кажется. Плюс у нас предприниматели наши арендуют госимущество, муниципальное имущество. 0 мы сделали им, 0. Местами до 31 сентября, в основном по муниципалитетам до 31 декабря. Это реальные меры. Другое дело, что мы все забываем, что все, что мы отменяем, это отложенные налоги, которые придут завтра, послезавтра. Их все равно надо будет платить. Да, но сейчас люди платят. Сейчас люди должны авансовые по УСН носить, по имуществу за прошлый год. Их сейчас нужно носить, а сейчас карманы пустые. Конечно, невозможно по законодательству задним числом отменить налоги, которые установлены были в прошлом году. Вообще было прекрасно. Если возможно, я хотела о другом сказать. Вы знаете, спасибо, конечно, государству и правительству, что они дали подняться общепиту. Это ЕНВД, это УСН, но абсолютно неприемлемо, при маленьком чеке, без спиртного тем более, да, неприемлемо абсолютно общепринятая система налогообложения. Суть предложения, просьба, ожидания в чем касательно общепита? У меня? Да. Ребят, вот в чем не переводите общепит, который народный общепит, школьные, детские, лечебные, уличные, столовые. Вот даже вот здесь вашу столовую взять. Ни в коем случае нельзя переводить это на общепринятую систему налогообложения. Не выживет. Да, и вот как раз мы записали мнение одного из таких экономистов. Давайте послушаем Всеволода Спивака. Может быть, даже власть, я иногда задумаюсь, может быть, она и хочет.
Но когда это проходит через 10 ступеней, законодательную, административную, когда запускается не только там акт законодательный, но еще инструкции в конкретном ведомстве, все превращается в какая-то эфемерный достаточно набор мер. Говорится допустим, о субсидировании зарплат рабочих. Наконец-то об этом начали говорить. Окей. Говорится о снижении налогов на бизнес. Окей. Но когда ты начинаешь читать конкретику, подзаконные, законные акты, ты все время количество тех, кто может не воспользоваться, и в каком объеме может воспользоваться, оно сокращается. То есть, да, мы отменяем налоги, но не для всех, а для пострадавших отраслей. Окей, да, мы включаем туда, допустим, непродовольственную торговлю, но только по АКВЭДам. АКВЭДов, на всякий случай, 2600. А включено даже в последней редакции, может, там 20, 30, 40 АКВЭДов, 50. Для того, чтобы, вы знаете же, чтобы повысить эффективность, надо корову меньше кормить и больше доить. Но это долго не работает. Расима Асгаровна, мы правильно вас поняли, да, что, в принципе, вот, допустим, взять проект зарплатного кредита. Вот вы как к этой идее относитесь? Я вообще ко всем кредитам отношусь очень негативно, даже если меня отсрочили на 2 месяца. Простите, через 4 месяца я упаду в яму, из которой я уже вылезу. Он же беспроцентный? Беспроцентный кредит, вы попробуйте, возьмите. Зарплатный кредит. Зарплатный кредит. Понятно, что из него надо платить зарплату работникам. Он подлежит зарплатному налогообложению? Сам кредит, он не направлен именно на компенсацию самих расходов, так скажем, по зарплате. Да. То, по идее, кредит сам не подлежит оплате. Мы не про кредит. А налоги-то? Когда вы Получил предприниматель кредит на зарплату, выдал людям, люди заплатили налоги положенные, как всегда. Этого никто не отменял. Нет, не только налоги люди. Во-первых, предприниматель платит эти налоги. Предприниматель платит, да. Человек платит налоги. 13% НДФЛ, я имел в виду, и 45%. Соответственно, от тела этого кредита, да, останется часть всего лишь, которая уйдет реально на погашение зарплаты. Половина, да. Остальное уйдет в налоги. Так? И потом, кредит, это что такое суть кредита? Кредит – это когда ты берешь на развитие и так далее, заработать деньги, вернуть. А тут ты берешь кредит на зарплату. Для того, чтобы зарплату для меня это новое изобретение, пока мне еще в голове не переварилось. То есть вы скептически к этому относитесь? Да? Я отношусь очень хорошо то, что, во-первых, дают кредит, чтобы человек смог дать зарплату, поддержать своих людей. А вот само понятие кредит на зарплату. Есть пример, кому дали? Примеров пока нет. Все, кто к нам обращался, мы проводим контрольные закупки. Получить их невозможно. Михайлович, это бесполезная история. Кардинальное отличие всех тех кризисов, плюс 90-е годы, от этого в одном. Сейчас государство запретило работать. Уже месяц, уже 1,5. Кто его знает, может быть, 2. Ограничила многие отрасли. Давайте честно будем говорить, запретила работать. Запретила работать многим отраслям. Запретила работать торговым центрам, кроме продуктов, прочее. Понятно. Проблема-то в этом. Вот это самая главная проблема. И поэтому, естественно, государство должно помочь. Потому что оно одной рукой что-то сделало, другой должно рукой помочь. Вот в те кризисы, которые мы говорили, тогда государство особо и не помогало никому. И никто не ходил, не просил. Но ведь государство и не отказывается от того, что оно должно помогать. Я активно участвую в этой помощи. Я тоже в штабе работаю. Мы беспрецедентные меры. В Республике Башкортостан 30 миллиардов мы выделяем на помощь предпринимателям. Флёр, мы слышим регулярно и из уст президента Российской Федерации, да, и из уст главы региона, что они понимают, в какой ситуации оказался и бизнес в том числе. И тут выбор между плохим решением и очень плохим решением. Да? Имеется в виду о сохранении, соблюдении здоровья, риск здоровья и жизни, да, и сохранении экономики. На самом деле это очень серьезный выбор, так? Конечно. То есть, когда говорят, что бизнес страдает, но с другой стороны, если упустить этот момент, то через некоторое время, в принципе, бизнеса быть не может. Если все работники будут заражены, это будет еще хуже последствия, чем которые сейчас делаются. Поэтому здесь больше, так скажем, не запретительная мера, вот именно ограничительная. И в большей степени это был, так скажем, вызов не только самому бизнесу, но и жителям. Тем же самым людям, которые покупают те или иные продукты, а также пользуются услугами общепита. То есть даже стало, так скажем, приготовить дома, может быть, стало безопаснее, чем сходить в общие места скопления. Все по-разному относятся к Ксении Собчак, но, тем не менее, это известная фигура, и она приезжала буквально недавно в качестве модератора на международный онлайн-форум в Уфу. Мы тоже записали ее комментарии и мнение по этому вопросу. Давайте послушаем.
Выделить из резервов минимум 100 миллиардов долларов, несколько процентов ВВП, и срочно раздать пенсионерам, студентам, матерям, детям, безработным, самозанятым. Я считаю, что это должен быть комплекс мер. Прежде всего, убрать налоги на этот год для малого и среднего бизнеса, которого просто в стране может не остаться к окончанию пандемии. Второе, выделить деньги на то, чтобы раздать людям, которые сегодня находятся в тяжелейшем положении. Третье – это решить вопрос с теми госслужащими, которые сейчас выходят, удвоить их выплаты, утроить. Это делается во всех странах. Как вы относитесь к ее мнению? Я против, абсолютно. Вот вы знаете, хоть 100 миллиардов раздайте, это все уйдет куда-то. Ну, израсходуют. Сама система должна быть вот это вот. Вот многие предприниматели, в последнее время я слушаю предпринимателей, ну, великих предпринимателей, да, они говорят: ребят, и я хотела бы присоединиться к их хору. Вы все равно всем денег нет, их и не будет. Дайте, пожалуйста, налоговые послабления. Многие предприниматели говорят: ну, освободите на 3-4 месяца от налогов. Мы же душат они нас, эти налоги, понимаете? Освободите от налогов. Ну зачем деньги раздавать, когда они все равно... Деньги всегда заканчиваются, какие бы они ни были. А государство считает эти налоги уже своими деньгами, но оно может ведь их не получить, если не будет малого и среднего не получит. бизнеса. Вот 1500 человек я распущу по домам. И что? Пополнится армия безработных? Тут люди, хотя у них, наверное, хорошее образование, иногда некоторые моменты путают. Есть бюджет, сверстанный на этот год. Вот в этом бюджете есть деньги. Из них мы можем выдавать кому-то, предпринимателям, людям и так далее. А есть дайте 100 миллиардов долларов, это нужно включить станок, это называется денежно-кредитная система. Напечатать дополнительные деньги, бумажную основу и раздать всем. Тогда у нас инфляция всколыхнется, и все, что нам дали, это будет уже не хлеб будет там не столько-то рублей, а в 10 раз больше. По поводу так называемых вертолетных денег, очень спорный вопрос, я согласен, да. По поводу налогов. Вот по поводу налогов я предлагаю, значит, разделить налоги на две части. Есть налоги с оборота, есть налоги статичные, так называемые. Вот надо статичные налоги снизить, потому что вы ничего не делаете, ничего не зарабатываете, а налоги платите столько, сколько вы платили вчера, позавчера, когда у вас были деньги. Это несправедливо. Вопрос решается, обсуждается и проводятся оценки. То есть, что это может быть, чем это может грозить. Потому что, с одной стороны, да, это нагрузка на бизнес, любая налоговая система, но с другой стороны, та же самая борьба с коронавирусом требует источников. Спасибо, мы вернемся к разговору через несколько минут. Руслан, ну вот сейчас мы послушали Ксюшу Собчак, которая говорит, надо раздать деньги. Ну вот ты как считаешь? Слушай, надо ну вот это же такой холивар у Ксении сейчас. Собчак такая определенная репутация, но в одном отказать ей нельзя, да, у нее мозги есть. И там, кроме откровенно популистских, 100 миллиардов долларов, на самом деле, вот я тоже так считаю, что нужно людям всем оказать без исключения прямую материальную помощь. Всем? И нам думаю, с тобой. Нам дадут? Дадут, год условно. Да, догонят и еще раз дадут. Руслан, ну я же серьезно говорю. Слушай, если серьезно, кроме шуток, давай продолжим обсуждение, потому что есть много других сейчас серьезных вопросов на самом деле. В эфире БСТ, программа «Честно говоря». Мы обсуждаем, как пережить это смутное время. Весь апрель предприниматели с замиранием сердца следили за тем, какие меры предпринимаются правительством России для поддержки компаний, наиболее пострадавших от коронавируса. Сложностей в их прочтении и применении к реальному делу было много. Впрочем, темных пятен остается достаточно. И сегодня, например, как работодателю платить зарплату, если предприятие ничего не может производить и не может работать из-за карантина? На эти и другие самые типичные вопросы и сомнения мы постарались найти ответы у экспертов. У нас, естественно, в трудовом законодательстве главный принцип – это принцип равноправия сторон. То есть защита есть не только прав работников, но и прав работодателей. Ну и, собственно, вот простой и объявление простой – это, наверное, как раз элемент защиты прав работодателя. Ну, или инструмент, может быть, его можно так назвать. Значит, если причина простой у нас не зависит от работодателя, то он вправе объявить на какой-то период простой своей организации, и оплата производится уже, в зависимости от причин, может быть и произведена как 2/3 оклада. То есть либо 2/3 средние. Но в данном случае, если мы говорим по причинам, не зависящим от воли сторон, то это будет 2/3 оклада. 27 апреля вступили в силу правила для выдачи зарплатных субсидий малому и среднему бизнесу. Эти субсидии носят характер компенсаций.
Поэтому освобождены от уплаты каких-либо налогов. Сами компенсации не относятся к доходу предпринимателя или частного бизнеса. И, соответственно, выплаты, производимые в пользу работников, не облагаются НДФЛ, не нужно начислять и взносы на фонды оплаты труда. Все-таки у нас нету культуры искать компромиссы и консенсусы. Кредиторы, как правило, стараются выжать все до конца из своих должников. И поэтому всегда уходит это в конкурс и все распродается. А вот если бы пытались как-то, не только мы говорим о социальной ответственности бизнеса, но и в некотором плане можно говорить о социальной ответственности и трудового коллектива, которые бы хотели показать содействие своему работодателю в это трудное время. И, допустим, тех же потребителей. Надо понимать, что в сложившейся ситуации все, кто вот так агрессивно себя будут вести, они и сами ничего не получат, потому что будет банкротство, скорее всего. И как раз-таки сам должник тоже будет вынужден уйти в процедуру. Ни для кого не секрет, да, что очень большую, мягко говоря, долю рынка занимает серый сектор. Согласен. Серый сектор, который не учтен официально нигде, да? Такие люди к вам приходят, обращаются за помощью? Такие люди к нам обращаются, но по закону об уполномоченном, как бы я не имею даже права с ними работать, но мы им все разъясняем и показываем. Они находятся, конечно, в самой тяжелой ситуации. Конечно, да, потому что даже если в предприятии кто-то увольняется, если он официально уволился, то он имеет право встать на биржу и будет получать 12-13 тысяч. Если он не был официально оформлен, то он... То он получает 1500, 1300, по-моему. Это, конечно, для людей, очень трагично, я так думаю, даже. Не то, что печально, а трагично реально. Я слышал некоторые мнения, что это ваша вина, но мне кажется, это вина вообще нашего общества. Ну, сейчас это немного не те слова, которых люди ждут от власти, хотя бы моральной поддержки, поэтому это, конечно, не их вина, и они в этом не виноваты, да, Антон? Я хотел только добавить, что я изначально обращался даже не с помощью материальной какой-то, мне это не надо, мне был вопрос, дайте мне, пожалуйста, возможность поработать. Я сам себя обеспечу, я заплачу налоги, но, к сожалению, сейчас налоги, вот как говорите, многие отменяют, но пенсионный фонд пенсионного страхования. Страховые остаются. Они остаются. Я должен их заплатить, даже из того, что у меня на них нет средств. Анатолий, простите, я сейчас задам, наверное, очень резкий вопрос. Вы сами не боитесь заболеть коронавирусом? Ведь если вы будете продолжать работать, а я так понимаю, что вы точно так же сами продаете цветы, вы можете же заболеть, тут же ведь смысл ведь в этом. Я все понимаю. Я не такой безбашенный человек, чтобы об этом не думать. Но, извиняюсь, думать надо и о том, на что существовать. Ну вот резюмируя наш сегодняшний разговор, да, Расима Асгаровна, свет в конце тоннеля есть? Обязательно. Кончится эта ситуация. Сильные выживут, духом сильные, потому что вытащат все свои загашники. В конце концов, у каждого есть что продать. Вы знаете, были худшие у меня времена, когда даже собственная моя сестра оставалась без квартиры. Ничего страшного, пережито. Поэтому, я думаю, эти времена закончатся. Бизнес не будет стоять на месте, модернизироваться будет, новые технологии. И самое главное – сохранить людей сегодня. Ну, самое главное сейчас, так скажем, купировать ситуацию с распространением именно с точки зрения самого заболевания и дальше уже разрабатывать, скажем, планомерные шаги по выходу и, так скажем, возвращению экономики до тех оборотов, которые были до пандемии. Я уверен, что это пройдет все. Я трезво понимаю, что закроются у нас предприятия некоторые, закроются ИП, ООО. Какие-то потери будут, их не избежать. Какие-то, да, и причем такие... Серьезные потери. Серьезные, да. Но самое главное, люди у нас останутся. Дух предпринимательства, он не в ООО и не в ИП. Дух предпринимательства в человеке. Пусть у него закроется. Он должен открыть потом новое предприятие. Еще больше, еще лучше. Главное, чтобы государство, вот мы поддерживали его, я как уполномочен, чтобы защищал его. Анатолий, вы все-таки с надеждой смотрите? Да, я говорю, главное, чтобы все мы были здоровы, чтобы не было людских потерь. Ну, дай бог, подымемся. Где-то помогут, где-то мы сами. И все будет хорошо. Мы тоже надеемся и уверены, что все будет хорошо, что все пройдет. Спасибо вам, уважаемые гости, за предметный, конкретный и честный разговор.
Слушай, Алсу, вот на мой взгляд, вся эта бодяга с коронавирусом, такое глобальное предупреждение человечеству. Типа, ребята, подумайте, наконец, что для вас самое важное в жизни. И вообще, будьте скромнее и как-то осмысленнее. Ну, карантин сейчас это, конечно, огромный удар по экономике, но меня больше беспокоит то, что будет потом, осенью. Вот сейчас мы переживем, а что будет потом? Что? Ну, к осени мы все надеемся, что будет вакцина. Не надейся. Ну, надежда умирает последняя. А во-вторых, да, мы будем не только морально готовы, мы будем четко понимать, что и как нужно делать. А что делать? Часть людей будет сушить сухари и уходить в самоизоляцию, а часть людей останется работать и заразиться. Ну, работать обязательно надо все равно. Тебе слово. Честно говоря, денег нет, но надо держаться. Когда сегодня спрашивают у бизнеса, как самочувствие, то в ответ либо стон, либо уже тишина. Говоря медицинским языком, средняя температура по больнице внушает серьезные опасения. Пациента, то есть бизнес, на карете скорой помощи везут в реанимацию, но есть надежда, что его удастся откачать. Тем более, учитывая, что мы чемпионы мира по выживанию. До свидания. Берегите себя и своих близких. Смотрите, честно говоря, на канале БСТ и во всех соцсетях страны. А честные продукты в сети кулинарии «Пышка». «Пышка» – все всегда и для всех, как для себя и своего ребенка.